столько радости. О, мой хороший. Bist ein feiner Hund, ja? Всем приветики, друзья. Алло. Выбрались на природу. Солнышко сегодня. Но мороз. Минус 5 градусов. Ветер холодное дело, капюшон. Ну, выбрались на природу. Погулять нужно. Завтра уже отпуск заканчивается. У него выйдет на работу. Поэтому надо ловить возможность прогуляться еще. Мы сегодня далеко не отъехали, потому что у нас забастовка, баура бастуют. Все на тракторах. В городе вообще много этих трактористов и на автобане. Лансам. Динго бегает. И на автобане все за... Ну, как сказать, закрыли, да, своими тракторами. Бастует, потому что, знаете, наше правительство решило еще с людишек деньги скачать. Ну и подумали, а не вести бы нам еще эту, что я, как вам сказать, госпошлину, что ли, для бауров, для ихних тракторов. Ну вот они сбунтовались. Да, наши же умное правительство не думает, что делает. Поэтому вот так. Кормильцев еще и прижали. Но не тут-то было. Взбунтовались. Ну да, поэтому сегодня только вот выехали недалеко. Ну, прогуляемся, насколько по морозу хватит. Вкусненько позавтракали и в путь. Gerade erzählt die Traktoristenstreiken mir heute, ne? Die Bauern zu Recht. Ja, sind wir nie so weit gefahren. Nur ein bisschen hier schönes Wetter ausnutzen. Weil Ingo muss morgen wieder arbeiten. Urlaub zu Ende. Ну да, прогуляемся. И уже, видите, надеюсь, картинка получше. Уже наконец-то свой телефон новый. Ну, все со старого все эти перекачала. Хорошо, сейчас удобно. Раз на кнопку нажал, и все твои данные все переносятся. Ну, по крайней мере, в моем телефоне, да. О, солнышко, видите, какое прелестное светит. Прям одно удовольствие гулять. Что-то не понравилось. Гребет. И как всегда самолет. Одели ему, видите, такое его пальтишко зимнее, чтоб не холодно было. Раздолье. Gesagt, Django ist auch gut angezogen. Bam. Ну, все надо пописать, конечно же, пообсыкать все пеньки, все деревья. Такой лесок зашли. А, солнышко наконец-то выглянуло. А то опять дожди, дожди. Endlich mal wieder Sonne. Der Regen hat einem schon geschafft.
Вышли к озеру. Какая здесь прелесть. На, Джинго. На, видену. Это его поводок. Вон, кальт. Говорю, холодная вода. Der hat getrunken. Das ist doch eisekalt, du Windows. Guck, это же холодно. Он попил водицы. Хотя у нас с собой. Komm jetzt mal hier. Какая прелесть, правда? Тишина и покой. Сосульки какие висят. Красивые. И здесь вокруг. И айс-цапки. Да и только. Вот тут лес кругом. Was brauchst du? А? У нас привал. Такой столик тут у озера. Деньгу водички уже дали. Чаёк попьем. И будем дальше продвигаться. Горяченький чаёк, то, что надо. Уйно кофе. А этот уже сидит, скулит. Уже надо ему дальше. Der Django, ja, der will schon weitergehen, ne? Wir wollen auch mal was trinken. Den ist langweilig. Das ist langweilig? Ну, говорит, ему скучно. Ну, да. Ja, ну, тебя Wasser und Leckerli hat er gekriegt. Ja, Wasser und Leckerli hast du bekommen, genau. Дали и вкусняшку, и водички, так что... И солнышко. Und die Sonne, so schön. Die Sonne ist richtig schön warm, ne? На солнышке тепло, а так морозец. Красота. Что еще нужно для счастья? Свежий воздух, природа.
солнышко и любимый человек рядом. Ich habe gerade gesagt, was braucht man für Glück? Schönes Wetter, frische Luft und einen lieben Menschen. Ja. Neben sich. Neben Django. Да, и хорошего еще Django с нами. Красота. Снова вышли в лес. Сейчас к другому еще озеру подойдем. Гуляем прекрасно. Погода прям шепчет. Хоть и морозно, но прекрасно. Лучше, чем дождь. Обкрадает цель тут. Frost is better als Regen, ne? Ja, natürlich. Тут я ристи einem gut. So ein Spaziergang. Зимняя. Зимняя прогулка прекрасная, когда такой сухой мороз, а не эта слякоть, которая до костей пронизывает прям своим холодом. А Джинго тут все бегает. А эти все ему надо понюхать. Ну да, любознательный. О, эти кричат. Цапли или кто? Или гуси? Здесь ты еман? Да, апекиат. Его посмотрел, тоже услышал. Ну и самолеты, конечно, летают, как всегда. А мы двигаемся дальше. А воздух такой чистый, прелестный. Кристально чистый. Schöne frische Luft. See Nummer 2. Второе озеро. Сейчас посмотрим. Подойдем. Там уже дома на другой стороне. Я уже лед немного лежит, ему говорит. Я солнца мало здесь, поэтому холоднее. Тишина. Птички уже слышно поют. Ну, летом здесь были. В этом месте. Моя.
Aber hier haben sie Lichterkette, hast du gesehen? Das beleuchtet nachts. Гирлянда висит. Видите, наверное, вечером красиво. А я катамаран, да, вот этот. Он, да, красивый. А, да, здесь загатанный баум дрыны. Но даже елка внутри. Наверное, можно было в аренду взять и покататься. Ну, когда погода, праздники. Тут и присядем, посидим немножко. Полюбуемся видами. Чейн-чейн. Вот такое личико на пути. Eingesicht. Ну, уже почти дошли до машины. Прекрасно прогулялись. Вообще не тирунден. Не. Удочки плывут. Водичка чистая. Вот эти сосульки так интересно смотрятся. Эти айсцапфен. Нагулялись, теперь едем домой. Чунгу. Вот ему тут одеялко постелили. Все как положено. Ему надо же все посмотреть. Но сейчас уляжется, будет спать, наверное, устал. Wird gleich schlafen, der Чунгу. Он ganz schön viel gelaufen. Ну, сегодня, наверное, километра 7-8 прошлись. Ну, довольные, конечно же. На природе всегда прелестно. Видите, и щеки красные. Морозец. Чунгу! Смотрим. Все, едем домой. Фанма на озене. Мы уже дома. Сидит, ждет, когда его разденут. Чунгу, вообще не нравился. Говорю, хорошо было в лесу. Набегался, нагулялся. Ух ты, свечин. Файна, юме. Soll ja auch nicht frieren, ne? Ja, юме. Ja.
Фратристристь. Ну, Küsschen. Поцелуйчик. Okay, ну, kannst du gehen. Ну, kannst du gehen. Okay. Ну, говорит, можешь идти. Он стоит, ждет. Пока хорошая погода, надо эту елочку разрядить. И уже там все собирает. А ванихи раньше, ясно, фиди кугали. А мне... Ага. Ну, ди гроса кугали. Он от филейх штерны ау. А вот это мусло андасин. Я говорю, не туда, не в эту коробку. Ну да, еще раз посмотрите на елочку красавицу. И все, пойдет спать. До следующего года. Сняла все эти шары, а это вам хотела показать, смотрите. Это дочь моя, не знаю, вам показывала в прошлом году или нет. Дочь моя в садике еще делала такую рождественскую звезду. Вот храню уже, наверное, лет 18, и, а может, и все 20. Ну, если дочь 22... Где-то на года в 3 это делала. Ну да. Вот, все сюда склала. Теперь еще Ино эту уберет. Как ее гирлянду. И все. И елочку выставим на тротуар. Прощай, елочка. Соседи уже сюда тоже положили. И вот так вот везде на тротуарах в одну кучу складывают люди. И потом приезжает специально фирма и забирает все елки. Вот так. Угу. А сосед что туда свой не отнес, сюда положил. Шлип судья, ох, ног тарай. Да, ин майный. Да, ино тоже эту отнесет. Да, чтоб в одном месте. Все, чистота и порядок.
доча сегодня готовит нам ужин. Мясо говядина тут с лучком пока обжаривается. Рыжкут, не? Зо. Ком. Писи нравилось. Нельзя ему на кухню. Ченго. А усте кюще. Зо и свайн. Ну, теперь добавляет эти томаты пассированные. Томатную пасту тут доча размешала с водичкой и тоже сюда еще добавит. Еще добавить специи и закроет крышку и будет скороварки тушиться сначала. Мясо потушилось. Теперь доча рис добавит сюда. Ich dachte, du machst hier eine Soße rein. Ich schichte das. Und dann wird das nochmal für eine halbe Stunde gekocht. Она слоями. Слой риса, потом слой вот мяса с соусом. Пахнет уже очень вкусно. За этого специй. Очень вкусное мясо, свежее, вкусное. Инго футбол смотрит. Kannst du so nehmen? Ich mache ja nicht alles drauf. Ach so, wieso? Weil es sonst zu flüssig wird. Ach so. Они не весь соус, говорит, хочет, чтобы не так сильно жидко было. Ну да, сейчас вот так еще зальет этим соусом. Еще потушится, пока рис приготовится. Ну вот, что в итоге получилось. Доча нам приготовила вкусную еду. Приятного нам аппетита! Ну, на этом с вами буду прощаться, дорогие мои. Джейго уже спит. Инго тоже уже пошел спать, завтра на работу. Ну, и я тут еще вам домонтирую видео и тоже пойду спать. До следующего влога. Всем пока-пока. Чиз!